Добрый день. Сейчас я вам расскажу про дверь Mechaniken Pro. Это вторая дверь в линейке дверей каминных Mechaniken. Изготовлена она из стали. Конкретно этот экземпляр оснащен нержавеющими вставками. Это 304 маркировка нержавейки, зеркальная. Выполняет декоративную функцию. Вот. Сделана из профильной трубы 50 на 50. Сейчас я вам расскажу, как она устроена, как организован поддув, как она открывается и закрывается. Конкретно эта дверь имеет поддув воздуха на стекло, то есть воздух поступает снизу через вот эту вот щель. Регулируем подачу воздуха вот здесь шибером. Воздух поступает в профильную трубу, в конструкцию двери, справа и слева. Сверху, через специально фрезерованное отверстие, уже подогретый воздух за счет, опять же, конвекции поступает через направляющую планочку, загибается, завихряется и, соответственно, уже на стекло оттуда подается воздух. В чем преимущество такой системы? Во-первых, это действительно рабочая система чистое стекло. Ввиду того, что воздух не просто поступает в топку, как в обыкновенных дверях, а сначала обдувает стекло. Во-вторых, почему? Потому что, как вы видите, прежде чем воздух поступит уже в топку, он проходит через наши каналы в коробке двери, в конструкции рамы. Соответственно, тем самым ее охладит. То есть топка у нас получается вентилируемая. Вот. Это основные моменты. Опять же, дверца это может быть демонтирована вручную. Сама дверца из коробки. Это делается довольно-таки просто. Показывать не буду, потому что конструкция у нас ненадежная, скажем так. Вот. Опять же, шибером легко справа-влево регулируется этот поддув. Соответственно, открывается либо закрывается он у нас в топку. Дверцы для каминов и печей серии Эконом Pro и Премиум производятся фирмой Mechaniken в городе Гродно, Беларусь. Дверцы изготавливаются как стандартных размеров, так и по индивидуальным размерам заказчиков. В производстве используются качественные материалы, обеспечивающие долговечность изделий. Наше предприятие отправляет заказы во все населенные пункты Беларуси и центральные регионы России.